Привет, привет, с вами Анатолий. Я сейчас прям вот, не знаю, то ли в радости, то ли в шоке. Многие знают, а кто не знает, говорю честно, вот спроси меня, разбуди ночью и скажи, какой самый крутой и классный на данный момент, есть вот на момент съемок 2019 год, отопительный прибор дровяной. Что бы я себе поставил? Я скажу честно, я бы поставил себе Safari от ТМФ. Мало этого, когда я был продавцом в городе Дмитров в магазине, у меня стоял Safari, люди подходили, интересовались, и каждый находил что-то для себя неприемлемое, что-то там высота большая, топочка маленькая, нет варочной поверхности. И я загорелся уже, и горю этой идеей уже 4-й или 3-й год, сделать Safari самостоятельно с учетом тех вещей, которые мне говорили люди, посетители магазина. И вот сегодня, в 2019 году, я нахожусь в приподнятом состоянии духа, потому что я вижу братьев по разуму, по своим желаниям, которые сделали вот такой вот шикарнейший, я считаю, отопительный прибор дровяной. Это компания, которая называется Первая ВПК, Первая Вятская. Прямо снимаю шляпу. Очень многие вещи, про которые говорили мне покупатели потенциальные Safari, здесь решены. Но я все равно вижу, я все равно сделаю Safari свою, ну только назову там не Safari, да. Очень много, прям вот, я сейчас вот обычно все быстро тараторю, там тра-та-та, все знаю. Сейчас я буду говорить медленно, подбирать слова, потому что, блин, это бомба, реально. Вот реально бомба. Значит так, в чем плюсы вот такой вот конструкции? Сейчас объясню. Смотрите, вот сидел я в магазине, там где куча дач. И там были сволочные монтажники, к которым обращались дачники. Ну, дачник простой человек, говорит, мне там нужно отапливаться осенью, да, и монтажник ему втюхивает дешевый камин, но дорогой камин у дачника нету денег. Ну, потому что это красиво, то есть, ну, понятно, там сразу же, как человек зажигает камин, за что он деньги берет, большие за монтаж, там, за трубы. А после этого происходит следующее. Камин дешевый, он горит 2 часа. Потом начинаются теплопотери в доме, и через 3 часа становится в доме холодновато. То есть человек в 9 вечера затапливает камин, красиво горит, все дела. А в 2 ночи он встает и топит его заново, потому что стало холодно. Что касается печей тления, да, они 12 часов, вот 10, 8, 12 часов работают и дают тепло за счет тления. Но там нету большого стекла, там некрасиво, на тлении образуется куча копоти. Поэтому я, Анатолий Жар-Паркур, считаю, что вот самый лучший отопительный прибор, лично для меня, был бы Safari. Или вот это. Почему? Потому что вот есть девочка с дудочкой и горшочком. Либо на дудочке дуди, либо в горшочек гать, да, как в сказке было. То есть либо большое стекло, но тебе тепло всего лишь 5 часов, либо маленькое стекло, но тебе тепло всего лишь там, то есть, но тебе тепло 10 часов, но стекло некрасивое и коптится. И именно теплонакопительные печи дают возможность любоваться пламенем, и когда пламя гаснет, тухнет, все, нету больше горения, нету тления, тепло начинает отдавать каменная закладка. Конечно, было бы здорово, если бы тут еще было длительное горение, я не знаю, мы посмотрим. Я, конечно, засовывал туда голову, изучал и кое-какие моменты не понял. И, к сожалению, эта печь без паспорта, я не нашел паспорта. Давайте сначала визуально насладимся красотой. Кто-то скажет, что это страшно, а я скажу, мне нравится. То есть вот такая вот сложная форма и конструкция сделана, я уверен, не только для красоты, но и для того, чтобы на минимальной высоте сделать максимально большую закладку камней. Форма очень интересная, мне чрезвычайно нравится. Сразу же вижу плюс, которого нету у Safari. У Safari здесь еще идет высокая сетка, а здесь находится
то, что просят покупатели. Варочная поверхность. Шикарнейшая. Дальше. Огромное стекло. Я буду очень все подробно снимать, потому что я просто прусь. Радуюсь вот с этого приборища. Итак, выход дымохода в бок. Что здраво. Давайте я возьму рулетку. Паспорта нету в печи, поэтому все придется измерять. Ее высота, это займет какое-то время, потому что у меня одна рука свободная. Ее высота составляет 115 сантиметров. Теперь я попробую рулетку чуть-чуть сложить. Так, посмотрим ее в ширину. Вот от окончания, знаете, вот сложная все-таки геометрическая форма. Допустим, здесь 62 сантиметра до патрубка. А если вот так вот мерить, и до ручки, и до двери, то где-то вот 52. В ширину она 44. Так. А вот если мерить ее по сложной геометрической форме, начиная вот от патрубка, так, рулетка складывается. То есть вот, и завожу вот до стекла. То здесь ориентировочно 62 сантиметра. Значит, смотрите, сеточка. Я считаю, что можно было бы, конечно... Так, а что я открываю тайны? Ладно. Но это свои тайны, которые я хочу в своем приборе сделать. Так, смотрите, ширина здесь 8 сантиметров от топки до сетки. 8 сантиметров. Камень ложится здесь в один слой. Вот здесь вот уже 8,5 сантиметров. Покрашено серой краской. Цвет, ну не знаю, мне нравится. Мне вот просто вот я вижу, и мне пипец нравится. Я не знаю, может может вам не нравится, мне очень. Так, есть штангель. Блин, как им пользоваться, кто-то научил. Сетка толстая. Ай, кайф какой. Вот смотрю и кайфую. Печка стоит на черной подложке с отверстиями. То есть ее можно прикрутить к полу. Даже в забитом состоянии ее можно двигать. Ну, правда, двумя руками. И я, к сожалению, не знаю, сколько здесь камней. Мне так кажется, здесь килограммов 80 заложено. Патрубок надо посмотреть. Походу 120 диаметр. Что здраво. Ну, походу, внешняя 125. То есть, если внутрь трубу вставлять, 120. Походу. Плита. Вот это. На нее приходится удар тепловой. Я бы не сказал, что она толстая. Нормально. Топка имеет также вот такую же конструкцию, вот так же выгнута. Давайте же смотреть, что внутри. Значит, снимаем крышку. Все плотно прилегает, никакого дымления не будет, потому что здесь вот фаски. Но если кому-то не нравится, можно взять и намазать герметиком. Все равно, я думаю, кипеть вода будет. То есть можно поставить сковородку, готовить все, что угодно. Какая кайфовая вещь. Значит, здесь у нас дымоход, здесь вот эта вот плита отбоя пламени. Я бы немного по-другому сделал. То есть совсем по-другому. Ну ладно, пусть будет так. Сварка охренительная. Так. Так, ну, открываем. Дверка. О, рулетку дайте мне скорее. Посмотрите на диагональ стекла. Блин, как же одной рукой-то сложно все делать. 50 сантиметров, полметра.
охренительно. Ручка божественно. Система открытия с двух, сверху и снизу. Очень приятно хвататься, очень приятно открывать. Рамка из нержавейки. Здесь рамка из нержавейки. Открываем дверцу, смотрим, как сделан ход. Охренительно. Он как-то подпружинивает еще. Наверное, тут пружинки стоят какие-то. Нет, не стоят тут пружинки, и это огромный плюс. Растягиваться нечему. Блин, вот кайф. Так, дверные петли. Кайф. Монтаж стекла происходит, для меня это странно, с внешней стороны, не с внутренней. И посажено на рамку стекло, значит, оно не лопнет. Это не стекло, а керамика. И при нагреве рамка, что здесь, нормально нагревается одновременно. Нету перепадов и зон напряжения. Стекло долго прослужит. Еще здесь проложен вырез вот этого металла, наверное, тоже для чего-то служит. Но первая ВПК, она все время, я видел, на банной печке «Спартак» также сделана. Наверное, тоже сделана для того, чтобы стекло не лопнуло. Так. Гаечки, которые крепят рамку. Блин, вообще вот. Вот было по еще право-левосторонним, но это я придираюсь. Охренительно все сделано. Блин, вот это. Респект. Сразу же обращаю внимание, хоба, отверстие. То есть, когда закрыта дверь, проверяю сам себя, свои выводы. Да, в отверстие попадает воздух и омывает верхнюю часть. Вот эту вот. Вот до сюда все будет чистым, гарантирую вам это. Что у нас вот здесь вот? А вот здесь вот, к сожалению, нету никаких отверстий и ничего не сделано для того, чтобы омывалось стекло сверху. Идем смотреть, что еще. Вот еще один ролик крутящийся для вот этой вот вещи. Так, снизу есть что-то тоже интересное. Что это? Зольный ящик. Так. Обычный зольный ящик из углеродки. Крюк, вот это вот крюк, это сами знаете, ну, блин, ладно, кто не знает, это для поднятия тяжести. Это тоже ноу-хау ВПК использовать вот такие вот крюки для своей продукции. Она, по-моему, везде их делает. И делает это в виде закрывашки. Ну, закрывашка страшненькая, но что есть, то есть. И вот открывается. Здесь уплотнитель. Какие-то, походу, каналы. Но я, честно скажу, это единственное место, по-моему, в чем я не разобрался. То есть вот здесь вот находится какая-то вытянутая коробочка, в которую проходит воздух. И воздух проходит, когда вот эта вот закрыта часть, вот отсюда. То есть вот в эту коробку засасывается воздух. Но эта коробка просто закрывает топку. И если откуда-то воздух выходит, то через вот эти вот щели. То есть внутрь топки ничего не попадает. Вы в этом сейчас убедитесь. Так, здесь стоит чугунный колосник. И переходим, наверное, в топку. Но сначала я вам покажу, что здесь сделано честно, без практически сужений. Посмотрите, диагональ 46. Небольшие скосы под очень маленьким углом есть. Ну, маленькие, ну, потеря там 3 сантиметра. То есть можно сказать, что здесь большое, честное, офигенное стекло. И глядим внутрь топку. Видите, что ее геометрия такая же изогнутая, как и печь. Кстати, смотрите, здесь приварена вот эта вот коробка. То есть вот это тоже с достаточно сложным способом. То есть вырезана под геометрию она. То есть вот так вот. Не просто коробочка, а под сложную геометрию. Это ребята очень, вижу, много труда вложили. Подсмотрю, кайфую. Вот реально. Кайф. Давайте смотреть внутри.
А внутри, я считаю, то же самое, что и у ТМФ в Safari, то, что людям не очень нравится, то есть совсем не нравится, очень маленькая по ширине топка. Вот до сюда она доходит, а это у нас 10, 20, всего лишь 25 сантиметров. Но она очень высокая, просто чрезвычайно высокая. Вот я засовываю рулетку внутрь. Сюда можно поставить стаймя, ну там, 70-сантиметровые дрова, вон 60 сантиметров, 70. Вот посмотрите. Огромнейшие дрова. Вот тут я нашел, блин, как же одной рукой неудобно все делать. Надо помощницей обзаводиться. Еще рулетку сломали. Посмотрите, здесь стоит огромнейший чурбан. 58 сантиметров. Вы понимаете, то есть можно таких чурбанов сюда поставить 4 штуки, и они будут стаймя гореть. Но я повторю, это я понимаю, как специалист в печах, что это охренительно. Так же, как и Safari. Но простые люди, вот почему-то им это не нравится. Ну окей, значит, буду делать под простых людей. Ничего, ничего, дай бог доживу, и будет все нормально. Так, здесь также скос. Я вам показал все, но не показал вот эту вот часть, как вы видите. Помните, я вам сказал, что вот это вот за кожух, не понял. Может быть, просто для охлаждения вот этой вот части, которая по идеям разработчиков может выгибаться, то есть она требует охлаждения. Я не очень понимаю, насколько толстая печь. По-моему, она вот вся сделана вот из такого металла, то есть мне так кажется. Может, я и не прав, но тут и замерить негде. Можно было бы замерить вот здесь, вот про это вот место я отдельно скажу. Давайте померяем, сколько здесь. Вся рулетка уже изъедена, а не поставить сюда штангель. Давайте сейчас я наведу и посчитаю деление. 1, 2, 3, 4. Это, по-моему, 4. Но точно не меньше 3. Вы меня спросите, что вот это за кармашек? Это офигительный кармашек. Респект за такой кармашек. Он идет, идет, идет. Вот он, его канал. И он поднимается наверх, вот сюда вот. Вот он. Подсасывает воздух вот в эту верхнюю часть, где, собственно, стоят сковородки. И вот это вот все раскалено. То есть КПД должно быть хорошее. Давайте же посмотрим сверху вниз. Видна вот эта вот вся система. Очень, я считаю, круто. Блин, классно. Так, плита-то здесь ни разу, по-моему, не тоненькая. Так, смотрим, что здесь. Нет, плита именно вот такой вот толщины. То есть это 4 по ходу, а вот это просто наварено на нее вот такой вот шириной, вот так вот. Но она зато изгибаться не будет, деформироваться. Это действует как ребро жесткости. Блин, кайфую. Так, есть некоторые вещи, которые я хочу еще посмотреть. Думаю, я их либо увижу сейчас, либо не увижу. Для этого мне нужно камень подвинуть. Да, нету. Вижу один минус. Топка здесь не усилена ни изнутри, ни снаружи, хотя бы какими-то наваренными полосками. Было бы еще здорово здесь сюда дожигатель вставить, еще хотя бы по бокам, но это уже не моего ума дело. Господи, я только что проболтался, ладно. Короче,
Вот, по-моему, я всю излазил, что-то я вам не показал. Вот это вот зуб отбойника пламени. По-моему, чересчур простоватый, просто кусок прямоугольной пластины приварен. Но это, ребята, реально охренительнейшая вещь. Я вот посмотрел и мысленно жму руку конструктору первой ВПК. Ценник 17 600. Черт. Но я, держа руку на этой конституции, обещаю клятвенно, буду живой, я такой сделаю теплонакопительный, отопительный прибор. Ждите. А пока рекомендую. Первая ВПК, сайт снизу, как всегда, приоттачен. А те, кто живет в городе Киров, может приехать в магазин, который называется Печар. И вот сегодня у нас какое число? 23 мая. Вот он стоит. Можно потрогать, разобрать. Блин. Еще раз респект. Первый ВПК. Фиг ли говорить. Вот что сказать. Единственное, что я могу сказать, я сделаю круче. Ждите.